Здорово! Я Серега, и я работаю в такси. И показываю это каждый день. И я выезжаю на линии. Первый 452. 280 за 5 минут. Взял заказ плюс 300. Долгая поездка. Около часа показывает езды по объездной. Посмотрим, сколько выйдет по цене и как быстро мы доедем. 35 минут, 1000 рублей. Следующий 170. 170. Еще 500 рублей. Хорошо, хорошо. 32 минуты, 1000 рублей. Я уже дома накатал 5400, выполнил 17 заказов. И ушло у меня по времени сегодня буквально часов 5, наверное. Подписывайся, таксерский движ только у меня. Кстати, я коплю еще и на крипту.